после долгих просьб наш дорогой заказчик Александр согласился дать нам видеоотзыв, поэтому, Александр, приветствую вас. Добрый день. Благодарю, что согласились нам оставить пару слов. Хотел бы спросить, вот как пришли к постройке дома, как познакомились с нашей компанией, ну и вообще как происходил процесс, остались ли довольны, какие впечатления? Ну, к постройке дома пришел тяжело. Супруга, так сказать, рекомендовала построить. И мы это сделали. Значит, по поводу печного оборудования, что могу сказать? Посоветовали вот вас, друзья. И я сделал правильный выбор, так сказать, обратившись к вам, потому что теперь являюсь обладателем вот такого чудесного отопительного прибора. Но это еще полдела. Самая приятная вещь — это то, что вы сделали в бане, потому что теперь все друзья только приезжают ко мне, и даже их слишком как бы много, в общем-то, иногда бывает, потому что всем очень нравится наслаждаться той атмосферой. И тем, что получилось именно вот в банном комплексе, печка всем рекомендую. Обалденная, держит долго, мягкий пар, очень комфортно парится, и можно проводить там прямо целыми уикендами. Вот. Всем рекомендую. Обратите внимание на печку Аита. Это действительно того стоит. Ну и этот отопительный прибор тоже очень классный, да, он не только эстетический, но и очень теплоэффективный. То есть зимой, хотя у нас отопление, естественно, в доме предусмотрено, но мы ставим котел на минимум, приезжаем, несколько поленьев кинул, и, в общем-то, буквально за там 15-20 минут прогревается и становится уютно и, в общем-то, симпатично. Ну, летом, конечно, он очень теплоэффективный, то есть лучше пользоваться с открытыми окнами. За такие деньги я рекомендую, на самом деле, такую печку. А нас? Мне понравилось. Ну, вас, само собой. И более того, убедили меня и порекомендовали дымоходы Шидель. Нисколько не пожалел. Во-первых, они очень малогабаритные. На втором этаже мы его просто заштукатурили, он в интерьере, в общем-то, сел. Несмотря на то, что, конечно, стоимость у него такая, ну, несколько выше, чем, да, там, сэндвич. Вот тоже рекомендую вот именно в комплексе. Обращайтесь к ребятам, делают нормально. Спасибо большое. Это такие добрые слова, и когда приезжаешь в гости к таким людям, это мотивирует, заставляет двигаться дальше и дает вот ту теплоту и радость в работе. Спасибо большое. Спасибо, ребята.